Я уже неделю играю. А ты с самого начала недели начал играть, с понедельника? Бля, он забыл, куда тут вообще, блядь, ехать нам. Вы все по левой стороне, они по правой, походу, пойдут. Откуда знать? Не знаю, я, блядь, справа нихуя не вижу. Ой, вот и яме ебаный. Справа, возле нашей респы. Мы с Денчиком по самому короткому пошли пути. Вот крыс, которые с тыла могут ударить, будем выкуривать. Ай, блядь, да ебаный рот, хуя. А сколько надо? А я тоже одного заебись, заебенил нам. О, убили того этого. Того этого. Там один на крысе бегал, там в дом ходил. Фил, видос посмотришь, ты вообще офигеешь. Я вообще первый раз вижу. Какое? Ну, ты потом посмотришь, ты офигеешь, короче. А это со мной связано? Нет, это со мной связано. Там туда хули мне на тебя смотреть, нахуй? Да при чем тут я на лагере? Да ладно. Херня морочка. Ли, пошли. Блять, как здесь. Ай, блядь. Денчик по тайную комнату нашел, прям как Гарри Поттер. Нихуя. Так, с еврейской пушкой играет. Да, Дэн, это шара где-то снизу. О, глянь. О, я. Спасибо, Гарри. Его летуха загонял на меня, кабанчик она. Блять, тебе предлагается. Раз, два, три. Ну-ка, съебись меня отсюда. Блять, мыши ебаные. А уже сваливания начались. Нам залагал ты. Это что за прикол такой, блин? Я на респе одна. Я его бомбил, короче, почти 2 обоймы с М14, короче. Ладно, там еще, блин, с сапера стрелял еще, ладно. А это вообще лагает просто. Бля, запуталась? Опа! Литл увидел троих и не знает, в кого выстрелили. Такой думает, я нашел это. Целое логово, да, Литл? Че, они там будут сидеть? В норке? Конечно. Посъебу здесь. Пойду я тоже с ним там посижу. Охуеть. Блять, ёбаная мразь, нахуй. Я не могу так. Да-да-да, там шкура, блядь, тыловая, нахуй. Дал бы инфу хотя бы. Я думал, ты понял. Ну-ка, все, я понял. А Элька только выбегает, бац, нахуй, Литл, блядь, брык, нахуй. Десантируйся. А вон, под этой, развалиной. Эля, ну стреляй, ну. Давайте угорнем, короче, слышь, сейчас все побежим. Я и так наверх, угораю, сверху, блядь, подожди. Ну ты дослушаешь меня или нет? Нет. Ну ладно. Да ладно, слушай. Опять обиделся, что ли? Да уже поздно обидел. Потому что слышно надо. А, вышло, блядь. Ай. Да, сколько ей, блядь, надо, нахуй? Ну, правый уже у нас, нахуй. Ена, блядь, лагучая. Там второй еще пошел. Бань того что. Да ну что за блин? Просто как детей раскидывают. Да крысик, двое там. Вон перед тобой справа. Двое. Всего один бэк Я У него был у нас на не респе, вижу короче. вообще. Слушай, они лагают, вообще страшно, она. Вообще. Я вообще убить не могу, нахуй. Не, ну один раз не спорим, меня закрысили чисто, блядь. Остальные 3 раза я стрелял, но мне это не помогло как-то. Так что ты хотел, Макс? Да поздно уже, они уже вылазят. Хотел бы десантироваться толпой в яму и во все стороны раскидать. А, они поняли, короче, то, что они нахуй стрелять умеют и решили выходить, да? Они не умеют стрелять. Так, надо здесь посадить. О, спасибо. За грузовиком, ребята, у вас. Да ебать, вот этот сука с уровнем вообще самый красотина, блядь. Там в углу Элька сидит слева. Вверх-вниз. Не, его убили уже, нахуй. А, куда мне с моим 14? Понизу в этом в бассейне бегает, короче. Ближе к нашей респе. Мне сдается карта маленькая, не та, нахуй. Да не, карта нормальная, Да, блядь. как-то нормально. Да где-то шарится, скорее всего, в комнате. Не знаю, блядь. Где он нашел? Ты за броневиком пряталась. Вон опять. Пользователь отключился. Бабочками там, блядь, мышатина ебучая. Ебалась. За бочками есть. Да, сейчас. На противоположной стороне тоже один. Да. В дырке есть. За бочками вижу. Блядь! Ну, спасибо, Ну да. нахуй, ёбаные крысы, сука, ну это ж пиздец.
Все, вроде респу почистили. Где-то. Ну, там Где внизу убили? была последняя. Да, есть, ладно, бесспорно. Я у нас там десантник слышен. Там Элька уже, блин, утонула 3 раза, блин, бегал все так. Блядь. А ну пойдем, Лидл, накажем детей. А, с левой стороны двое там будет. Вот это я неудачно спрыгнул. Да, блин, крысят как, боже ты мой. Ах, на респе, короче. А я стреляю в китайцев. Детка какая На долго. респой. Наверху гайка. Пользователь отключился. Мышатская тварь, нахуй. Ну здесь как-то должно быть повеселее с этого края, да? Ну, наверное. Чего? Там чей-то, я не понял. Давай за машиной большой. Короче, Эльга как Ебать. упущен справа. Там. Я он Сэмки, блядь, меня полил. Слева, тебя проходят, слева проходят. Теперь справа еще один. Ну как тебе, Литл? Ты в него почти в полобоя бы попала, ему все равно. Где инфа? А я на респе у себя, около автобуса. Там, блядь, гайка раздает, нахуй. Ты заебался минус А. Да ну как так? Я не знаю, я короче, блин, что-то я не понимаю, как играю. Ух. Фил каждый уголок проверяет. Там, блядь, меня заебали уже, нахуй, спину расстреливать, нахуй. Куда не бегу, блядь, там затылок прилетает, ёбаный рот, нахуй. А, стой, сука, куда? Ай, бля. Там размен. Ну. Это у тебя трава. Чего? Да, Тварь, Иди ты, блядь, рядом, нахуй. нихуя мышь. Марина, тебя как зовут? А, правильно. Сиди его зовут. Можно просто Анастасия. А может Павлик? Можно Анастасия просто. О, бля, у меня загон, я в фары стреляю уже, пиздец. Блин, только спасибо. О, тут еще сразу слева. В кустах, сучка сидит. Гайка, ты со мной протягивай, а не со мной? Внизу, Здесь Маша, около смотри, броневика, там выход смотри. вот, справа, смотри, Тварина. справа он выход. Я понял, но я не могу его достать. Лето урод, посмотри Вот это назад. видел? Посмотри назад, лето урод. А, все, убили. Я Ай, это вообще похую, нахуй. Можете мне не стрелять, она все равно не сдохнет. Вот около вас, Литл. Справа, да. Прочухала сразу ёбу. Нихуя. Короче, он уже тут большую часть команды нагнал. Это вот, кстати, это вот эта мандалка нас уже закачила. В этой батарее такой сидел. Ну, он, короче, дико нас нагнал. Ну. Лим, глянешь в эту машину, он там постоянно сидит, сука. Я Фил, блин, дайте вы мне кого-нибудь убить, наверное, спасибо. По центру есть. Охуеть, ну расстрелял мне доху. Что ты пробуешь, когда я стреляю? Ты козу, стоишь рядом.